Короче, Диппинс, он слишком сладкий, и он постоянно пытается на своей сладости сыграть, понимаете, друзья? Он постоянно ей пользуется, но при этом многие не видят, что за этой сладостью на самом деле скрывается только лишь жажда тщеславия, популярности и ничего более. Ну да, он поверхностный. Понимаете? Я люблю пиво. Вот и все. Блять.